Отбор голов для меня самая нудная процедура. Парни, всем привет! Отбираю головы. Посетила мне такая мысль сделать себе биокамин. Ну, небольшой такой, сантиметров 40 для стола. В общем, декоративный. Они бывают разные. В интернете можете посмотреть. Там много информации. Тем более я посмотрел, по составу биотоплива совпадает с нашими головешками. Так что у меня с этим проблем не будет. Ладно, пошел делать биокамин. Капать очень долго будет, так что времени достаточно. В первую очередь лезем в свою помойку, что-нибудь выберем материал. Так вот цена. Пойдет. Вот что очертил фломастером. Сейчас болгарочкой ее удалю, эту полосу. Отсюда будет выходить пламя. Все, полосу отрезал. Сделал две заглушки. Одну сейчас переварю сразу ее. Вторую сюда попозже. Одну сторону заварил. Туда вставил вот такую сетку. Сейчас начинаю трамбовать минватой. И потом заглушкой заварю. Все, затрамбовал с помощью палки молотка. Заглушку поставил. Теперь планка нужна, фасадная. Ну, вот из этой жестянки дело, она тонкая, блин. И зазор очень большой, мне не устраивает, потому что будет большое пламя. Сделал другую, вот такую планочку. Ну, примерно вот так она будет выглядеть. Ну, все, осталось форму вылить из гипса. Сделал формочку, сейчас разведу гипс. Г16. И будем заливать. Так, добавляем черный колер. Будем делать, чтобы было похоже на мрамор. Все, выливаем. С Богом. Ну все, пусть сохнет. Ну вот что вышло. Сделал еще вот дополнительную крышечку. Вот так она выглядит. Покрыл матовым лаком.
Вот таким. Все можно купить на Озоне. И лак, и гипс 16. Это специальный гипс для скульптурных работ. Он очень крепкий. Не такой, что в магазине продают там или в строительных. Он у вас сразу развалится. Это не то. Кстати, посмотрел, сколько стоит биотопливо. От 500 рублей за бутылку и выше, блин. Ну, у нас свое биотопливо. Сейчас его заправлю. Снял картридж, на всякий случай, все-таки первый раз делаю. Приколхозил такую трубочку, чтобы для удобства. Ну что, удобно. Я даже ее оставлю. Сейчас все зальем. Она впитывается у нас. Трамбовал хорошо ее, вату эту. Объем большой. Должен гореть примерно около 2 часов. Ну, примерно. Ну, для теста хватит. Все, будем поджигать. Ну, вот так разгорелся камин. Мне кажется, для стола самое то. Но если кому нужно пламя побольше, естественно, зазор надо оставлять больше. Вот такая красота. Ладно, ребят, всем спасибо, кто смотрел видео. Всем пока. What you say, what you do.